Всем привет, с вами Сергей. Вот у меня тоже была такая же проблема. Был какой-то левый звук, непонятный стук. Я долго мучился, но нашел решение проблемы. Это все вот дело в этой крышечке. Вот эта крышечка, вот на ней получается, вот есть вот такая, которая, упирается в звездочку цепи ГРМ. Вот из-за нее был стук. Звездочка, получается, терется об нее, и вот этот левый звук из-за нее образуется. Я ее обломал, получается, и у меня сразу исчез этот звук. И все стало нормально. В общем, подписывайтесь на мой канал, если кому-то понравилось это видео.